Уважаемые жители Першатравинска, хочу вам сейчас проинформировать вас, чтобы все были, говорится, уверены в завтрашнем дне. Предприятие газового хозяйства делает все возможное по возобновлению газоснабжения в вашем городе. Мы будем работу свою продолжать, продолжать в каком режиме. То есть первая информация, что субботу-воскресенье мы будем работать, и так как обещали, работаем с 8 утра до 8 вечера. Сейчас график составляется, в ближайшие буквально уже часы вы получите новый график. Каким максимально быстро мы попытаемся вас проинформировать о том, в какой последовательности будут запускаться дома. И остается такая же большая просьба в плане того, чтобы в организации именно абонентов, которые будут находиться на момент пуска в доме. По поводу ситуации, которая сложилась у нас вчера, это связано с технологией пуска газа, она была прогнозируема, то есть все делается для того, чтобы как можно максимально и быстрее выполнить эту работу, но и первоочередная задача наша была стояла, конечно, всего безопасность. Мы работаем еще в режиме, делим свои бригады на звенья, которые информация, которая будет поступать на 104, на 104. Если организован будет подъезд, организован будет стояк, вы можете эту информацию сообщать на 104, оставляете свой мобильный телефон, и с наш, нашего колл-центра куратор вам перезвонит и сообщит время, на которое придет бригада выпускать, выполнять пуск газа я сейчас могу дать информацию, что 2562 квартиры, то есть на 10 часов сегодня уже были запущены, что составляет 22% от общего количества. Сбоя в системе уже, мы понимаем, не должно быть. Мы это проверили по всем своим газорегулярным пунктам. То есть идет стабильное, стабильное газоснабжение именно подача по низким сетям. И та работа последовательная, которая уже запланирована, я думаю, сбоев уже больше не будет. Сейчас получите графики, и мы пойдем по графику. На данном этапе, чтобы максимально могли пустить газ в квартиры, мы сейчас пускаем только в те, в те подъезды, то есть в те стояки, где есть 100% абонентов. Эта выборка она у нас останется. Если появится возможность, что человек появляется, мы возвращаемся и делаем пуск. Если этот человек не находился довольно-таки долгие период, и мы понимаем, что он не появится в ближайшее будущее, то это точно мы уже, да, по окончанию наших работ, если мы планируем закончить их, как говорится, в воскресенье, она на понедельник у нас будет, и мы разрабатывать будем по ходу, будем понимать, какое количество это стояков, разработаем отдельное мероприятие, и конкретно по каждому стояку будет приниматься решение. Решение, то есть у нас способы выхода с этой ситуации есть. Я думаю, что люди на этом стояке, даже независимо от того, что есть там абонент, нету, по ним будет конкретно принято решение и людям будет подан газ квартиры.